на Московию, ну на область же полетела, чи прилетить по Кремлю? Yeah. Oh, <algum language> если по Кремлю прилетит, потом будет лететь, знаешь, куда? В этот... Офис президента. Как же уже прилетало. Не-не, прям будет лететь, так лететь, я серьезно говорю. Просто вы там смотрите. Чтобы потом вопросов не было никаких. Кремлю прилетит ли? Туз Шестер... Шестерка Пиковая, это пока про область говорится, видишь? Шестерка Пиковая, это дальняя дорога. Соответственно, и Туз выпал. Соответственно, или это дальняя перспектива в дальнейшем, да? Или шестерка Пиковая, тут говорится о том, что цель, область больше. То есть все-таки у нас цель больше склады, ТЭЦ. У нас не Кремль цель, у нас цель вот, да, вот, ну энергосистема, ну как бы как у нас они делают, так и мы хотим. Поэтому я не думаю, что прям цель Кремль. Mm -mm. По обмену полоненных живых. Прояснилась же ситуация. Обмен полоненных живых будет где-то плюс-минус э, с 8 ноября. 9 вот там вот. Покажут мои планы. У меня планы просто есть. Меня показывают. Показывают, что там, когда я буду это, то я, то будет обмен. Это 9 ноября, где-то 8, там 7, там 7. Первая неделя получается ноября, короче, давайте так. Или начало второй. Что гарного для Украины может быть в ближайшем часу? Я тебя очень прошу, чисто по-людски, бо я сейчас разрывусь в эфире. Это зараз так выглядало, значит, я манипулирую тобой. Ты это усвидомила? Да. да. Что страшно? Тебе можно один раз. Ну <Но> немного. Ну, <Но>, видишь, я подсвидомо это сделала и сразу же узнала в этом. Да, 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 да. Хорошая новость для Украины какая-то. Можете показать хоть одну? Боже. Ну, смотри, тут дамы падают, но ну, мы поняли, что дамы это страны. Десятки, восьмерки. Стра... Короче, то есть карты намекают на то, что да, действительно будут какие-то встречи, будут какие-то. Чтобы мы типа, не... Нам пока кажется сейчас, что встречи все, которые происходят между странами, все пустое. То есть вообще ничего не решается, ничего нет. Но тут карты намекают на то, что э, чем больше будет встреч, чем больше разговоров по восьмеркам, тем быстрее бубновая десятка накроет. Бубновая десятка это высшие силы поцеловали в лобике, я уже говорила. То есть что-то там на тех разговорах, на тех переговорах, на тех встречах решается такое, что в дальнейшем нам принесет какие-то плоды. То есть карты показывают одно и то же. Поняла постоянно, будто нам кажется, что оно пустое, оно не пустое. Вот абсолютно нет. Две страны, женская карта. Она, она, не знаю кто. Там Америка и, не знаю, Великобритания. Ну, то есть две страны, да? Что-то будет вот связано с женскими странами вот этими. Для Украины это очень важно. И шестерка пиковая, пиковый туз. Смотри, я могу поздравить, не знаю, хорошая, плохая новость. Что-то новое, да? Червового лет. У нас какие-то ракеты есть, которые бьют на дальнюю дистанцию, очень дальнюю. Туспикова — это баллистика, это кап, это ну что-то такое, которое вот... Не дроны, короче, понял? На дальнюю дистанцию ракеты какие-то массивные такие, хорошие. Не знаю, насколько это хорошая новость, насколько плохая, но сам факт. У нас они есть сейчас. Маслужен. Может, это эти приехали втихаря, ты понял? Да а чтоб там не приехало. Якщо воно вона, воно. Якби воно називалося, аби воно далеко було і стратегічно допомогло Збройним силам України. Вже Карти, соответственно, показують, що у нас щось такое зараз є, що б'є на дальню дистанцію, і можна ще трактувати, типа що будуть удари усилюватися, тут прям падає. сильніше удари, і довго, шестерка пікова. типа щось накопили ми там, новеньке щось. Червового лет такого еще не было, что будет новенькое прямо в новостях по ударам. И Или... радовать. Смотри моего. еще, что может еще быть. Но ну, я считаю, что ракеты все-таки, поняла. Но смотри, как еще могут игральные просто карты, поняла. Шестерка пиковая, это опять-таки дальняя дорога. туспиковая. пиковый, то есть может быть удар по какому-то вокзалу, почему-то еще. Не знаю, по аэродрому шестерка пиковая, да? Туспиковый. пиковый, новый и вот в ближайшее время скоро. Сьогодні там уже шок-то прилетіло, Я знаю, це не то, що це буде прям вот, масштаб, понял? Тут несколько варіантів. Хороший и тут варіант, тут хороший варіант, я вважаю, в принципі. А ви вже підписані на наш канал. Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо. Так настає більше. Дуже вам дякую.